Ну, а потом, значит, меня положили в госпитале. В госпиталь был в какой-то польской большой школе. Лежали солдаты на полу, на матрацах, но на полу, потому что много было очень. Холодно было действительно. Ну, там топили в этом доме. Вот. Ну, и я пролежал с перевязанной ногой, я пролежал сутки. Я чувствую, что мне плохо. Да. Во время обхода хирурга я сказал: доктор, посмотрите, я себя неважно чувствую. Этот хирург посмотрел на ногу мою тут же и тут же сказал: быстренько на операционный стол. Положили меня на операционный стол, он посмотрел на рану, на ногу еще раз и сказал: эту ножку придется отнять. Ну, мне только 19 лет. Вот. Представляешь, 19 лет тебе говорят: эту ногу надо отнять. Я говорю: нет, не дам резать ногу. Но хирург этот был человеком пожилым, на мой взгляд. Ну, может быть, ему было лет 50. Вот. Он, правда, был седой. Вот. И он говорит: послушай, ты молод, у тебя вся жизнь впереди. Если ногу не отнимем, ты умрешь. У тебя гангрена. Вот. Он сказал мне эти слова и говорит: учти, я тебе говорю то, что тебе грозит. Ты молод, перед тобой вся жизнь впереди. Без ноги ты проживешь. С ногой ты жить не будешь. Ну, я был так измотан этими несколькими днями боев, потому что ситуация складывалась так, что мы немцев с позиции сбиваем, они убегают, мы всю ночь идем, догоняем их, и потом опять бой. Я был настолько утомлен этими бесконечными боями, а это было где-то 5 дней непрерывных боев, что я махнул рукой и сказал: ладно, режьте. Ну, они быстро усыпили меня, и я уже очнулся на койке в палате без ноги. Когда нога зажила, у меня образовался огромный рубец. И мне врачи сказали, что с этим рубцом ходить вам будет опасно. Рубец и кость прямо выпирает. Кость могла прорвать эту ткань и вылезти наружу. Вам, говорит, опасно это, и ходить вы не сможете. Вам нужна реампутация. Отправили меня в Жмеринку. Вот. Но тетя, она работала в госпитале, добилась, чтобы меня перевезли в госпиталь в Киев. В Киеве в то время жил папа и мама. Вот меня перевезли в Киев, вот, там мне сделали эту реампутацию, то есть укоротили кость еще где-то на 2 или на 3 сантиметра. Вот, зашили, я где-то месяца 3 там лежал, пока зажила рана. Когда меня перевезли в Киев, то в Киеве очень много пленных немцев работали на восстановлении фабрик, заводов, разрушенных зданий. Вот. И часть этих немцев работала в районе недалеко от госпиталя. Вот. Но хотя их кормили там, в этих лагерях, вот, но
это взрослые люди, им не доставало питания, тем более это был 45-46 год, когда Украина лежала вся в развалинах, когда людям кушать нечего было. Вот. И поэтому некоторые немцы, они заходили к нам в госпиталь, вот, и просили что-нибудь поесть. Я должен сказать, хотя я лежал в отделении для ампутантов, там лежали люди с ампутированными конечностями, были такие молодые ребята, по 19 лет им обе ноги отняли. Но я должен сказать, что вот немцы, которые, это же были наши враги, они приходили в госпиталь, эти ребята были жертвами войны с ними, но я ни разу не слышал по отношению к пленным немцам какого-то либо ругани, либо жестокого отношения. Там был один немец, высокий немец, красивый. Ну, он мне казался стариком, но он, наверное, был, ему было, наверное, лет 40, не больше. Звали его, до сих пор помню, Фриц Рапштайн. Вот. Этот Фриц Рапштайн, он рисовал очень хорошо. Я ему дал фотографию свою, фотографию Аси, вот, и он нарисовал мне портреты. Мой и Асин. Бесплатно? Бесплатно, но я ему отдал те продукты, которые мне принесли, а я как раз после операции кушать не хотелось. Он с удовольствием взял там пирожные и все такое. Вот. Так что я до сих пор помню этого Фрица Рапштайна. Вот. Но я говорю, что можно было ожидать от этих ребят молодых, которые стали инвалидами в войне с немцами, против немцев, вот, что они будут этих пленных оскорблять и так далее. Я ни разу не слышал никаких оскорблений, и это говорит о высокой нравственности наших этих солдат, которые понимали, что пленный это уже не враг, и к нему нельзя относиться так. Ходил я туда на костылях, протеза у меня не было, вот. И как-то мы вечерком вышли, мимо нас проходит полковник, он видит этих ребят, ну, мне в 45-м году мне было 20 лет. Вот. Худой я был, как щепка. Он увидел нас и отдал честь. Мы даже растерялись. Полковник отдал нам честь. Вот. Ну, это тоже говорит о высокой нравственности этого человека. Ну, а потом я вышел, надо было работать. Я устроился на завод, работал сначала сборщиком в сборочном цехе, завод газовой аппаратуры в Киеве. Потом работал контрольным мастером. Вот. И одновременно сдавал экзамен на аттестат зрелости. Я же закончил только 8 классов до войны. Значит, 9, 10 и аттестат зрелости. Получил аттестат зрелости. После этого экстерном сдал за университет. В течение 4 лет учился. Получил диплом. И пошел работать преподавателем английского языка в спецшколу военно-воздушных сил. Вот. Это спецшкола, это были 8, 9, 10 классы, готовили кадры для того, чтобы они поступали в авиационные училища. Вот. Ну и там же
в спецшколе военно-воздушных сил я начал сдавать готовиться к кандидатскому минимуму. Вот. Когда я сдавал экзамен на кандидатский минимум, было очень много экзаменов. Сейчас уже так, только 3 экзамена. Тогда было где-то около 6 экзаменов. Древнеанглийский язык надо было сдавать и так далее, и так далее. Ну, короче, 6 экзаменов. Вот. Вот. Я сдал эти экзамены. Вот. А после этого написал кандидатскую диссертацию об инфинитиве в английском языке, об инфинитивных конструкциях. Но после кандидатской диссертации начал писать докторскую. Ну, с докторской диссертацией у меня получилось так, что я защищал ее 2 раза. Один раз в Киеве, но там ученый совет не собрался, и защита сорвалась. Не было достаточно членов ученого совета. А 2-й раз я уже защищал в Институте языкознания Академии наук СССР. Вот там защита состоялась, я защитил. Вот. Ну, потом через полгода получил диплом. Ну, а дальше уже я стал работать заведующим кафедрой иностранных языков в Мордовском университете. Потом переехали мы в Полтаву. Вот. Там я работал. Потом переехали в Винницу, и там я работал заведующим кафедрой. И из Винницы уже в 99-м году мы переехали в Израиль, потому что обстановка на Украине была такой экономической, что прожить там было очень трудно.